Мы пришли. Вот у нас сегодня утро, четверг, у меня аппоинтмент на 10:20 к терапевту, к моему терапевту. Пришли, мне померили вот этим аппаратом давление, 114, короче, нормальное давление. Кислород померил, спросил, какие проблемы. Не доктор, а медбрат был сегодня. И записал все данные, что со мной, что как я чувствую, какие лекарства принимаю. И вот мы с Лесли сидим и ждем доктора. Сказал, он вышел, все записал, сказал, сейчас придет доктор. Вот будем ждать. А я сегодня с новой сумкой, помните, я ее купила? Помните? Огонь, огонь, огонь. И вот такая 63 года мне. Не могу отказать себе в удовольствии. Меня лабуба. Ай, и самой смешно, а мне нравится вот именно, что вот именно этот цвет сочетается, правда же? Смотрите, как классно, с оранжевым. Вот, так что, ну ладно, буду вас держать. Уже 10 дней прошло, как мои хождения по мукам, надеюсь, сегодня закончатся. Сейчас придет доктор. Он, вот этот медбрат сказал, вы так давно были у доктора, вам нужно пройти маммограмму, там еще какую-то фигню. Вот. Но я говорю, да, надо, но пока не надо, пока не надо. Думаю, ну вас нафиг, везде плати, плати, плати. Вот, я сейчас не работающая единица, я пенсионерка, поэтому я не везде. В общем, буду преодолевать трудности по мере их поступления. Вот пока жареный петух не клюнет, я не пойду самостоятельно. Так что ладно, буду вас держать в курсе сейчас. Ждем доктора, не знаю, сколько ждать. Лесли вон играет, сидит. Видите? Чем бы ребенок не тешился, лишь бы не плакал. Я сижу, жду. Ну, пока так. Ой, извиняюсь. Все равно кашель сохраняется. Я думаю, что все-таки это бронхит или что-то бронха-бронха. Но опять-таки я же не доктор, но я не уверена, что это аллергия. Ну вот хоть убейте, как говорится, меня. Я не думаю, что это вот аллергия. Так что все, ждем доктора. В Америке доктора, если доктор мужчина, они приходят обязательно с медсестрой, с женщиной. Потому что, ну вы, я надеюсь, понимаете, почему, да? Чтобы вам не объяснять. Обычно доктор сам не приходит. Вот, чтобы там кто не знает, чтобы не обвинили в домогательстве или в каких-то лишних движениях, то есть чтобы были свидетели, скажем так. Вот, поэтому доктор, мужчина у меня, вот он пришел с медсестрой, он послушал, посмотрел, сказал, что это, как я предполагала, что это химический ожог бронхов. Конечно же, сказал прекратить курение, хотя я уже давно не курю. И что еще сказал? Да я говорю, как мне продолжать? Это аллергия? Он говорит, нет, это не аллергия. Нет, поэтому я же вам еще в предыдущих видео говорила, что это не похоже на аллергию, понимаете? Вот, а мы мне все, да, там что-то по стенке, значит, стекает из носовой полости, значит, в ротовую, поэтому, короче, все это, конечно, фигня. Поэтому я же чувствовала. Знаете, каждый человек чувствует по себе, что с ним. Я чувствовала, что это не аллергия. Ну, никак она не может быть у меня. И все-таки я же чувствовала. I forget say him, it will be lost voice. Before, you remember, я like man voice. Забыла ему сказать, что у меня был потерян голос. Ну, сейчас уже вроде бы восстанавливается, правда же? Вы уж помните по тем видео, что у меня был голос как у алкашки, как будто я пью там запойное, знаете, такой грубой. Но вроде бы сегодня уже полегче. Так, что я жду? Я жду направления на флюорографию. И я еще попросила направления, чтобы сдать кровь и посмотреть, как у меня там все
Я же от щитовидки пью уже лет 10, если не больше, каждый день лекарства, да, потому что у меня щитовидная железа убитая. Мне ее убили радиоактивным, я уже рассказывала об этом. Кому интересно, напишите, расскажу опять. Йодом, радиоактивный йод, я проглотила таблетку, там 3 дня ни с кем не общаться, там так далее и тому подобное. Еще раз, кому интересно, я расскажу. Вот, поэтому у меня функция щитовидной железы убита. И теперь я поддерживаю, сдаю через каждые 3-5 года кровь, и они смотрят, как у меня гормоны справляются или нет, там поднять дозу или не поднять дозу, ну, в общем, как-то так. Вот, ну все, так что я сейчас жду, сейчас зайдет медсестра, принесет мне, значит, направление, и дальше будем уже двигаться дальше, как говорится, пока так. Thank you. Ну все нам дали, даже недолго, как-то быстро, я прям рада. Вот мой офис, тут еще, по-моему, детская. Да, педиатр, что-то еще, может быть, постоянно что-то меняется. Все, мы пошли. Нам надо, у меня туалет сломался. Я попросила Лесли сделать, там что-то он шумит. Сейчас мы поедем в Home Depot, купим. Так, он идет куда? Он идет драйв. Ну ладно, пусть, потому что сюда я приехала. И за рулем была, сейчас он хочет. Ну ладно, пусть мужик. Пусть повозит меня. Так что вот. Поехали. Поехали мы за какой-то ерундой в Home Depot. Потому что туалет шумит. Как бы я не вижу, что там вода уходит. Вот, но он через каждые 2 минуты шумит. Как будто, знаете, нажимаешь на спуск. Я сейчас отключила воду, чтобы она не шумела. Мы поехали. Лесли уже делал, он умеет. О, кто-то звонит сейчас. Пока мы проезжаем, это наш госпиталь. Вот он. Именно нашей деревни. Американской деревни. Вот, и вот мы едем. Да тут недалеко до центра. Тут все, в принципе, у нас... Что мне нравится, тут все недалеко. Я живу, я уже говорила, в американской. А вот здесь вот всякие, вон, видите, эти камни, там для стройки. А вот здесь вот я курочкам брала еду. Вот пока проезжаю, так все вспоминаю. Вот. Так что в нашей американской, как я ее называю, деревне, тут все у нас рядом. Почему я ее люблю? Это не город. Я вот когда приезжаю с Майами, думаю, господи, как хорошо, что я живу в деревне, что у нас здесь все рядом, и люди другие, понимаете? Люди другие, отношения, сервис, все другое, все по-другому, все по-человечески. Не так, как в городах, как собаки, гав-гав, никто тебе внимания не уделит, в тех же самых магазинах. Здесь, если приходишь в магазин, тебе обязательно поздоровается, скажет, спросит, как дела. Ну, автоматически, но все равно приятно, правда же? Вот, и улыбнется тебе на кассе. Да и вообще, если тебе нужно помочь, они подойдут и помогут, понимаете? Это не так, как я вот в предыдущем видео рассказывала, что мне нужна была помощь. Помните, я в CVS заходила, не знала, какое лекарство. Она прям, вот, знаете, вот 2 метра стоит за прилавком, вот это русскоговорящая, и говорит, вон там в 11 секции возьмите лекарства, а там их миллион. Понимаете? Она мне показывает пальцем, и я говорю, мне нужна помощь, помогите мне. Она говорит, это не моя работа, идите, значит, ищите, кто работает в зале. Ну, в общем, короче, Home Depot, ага. И идите, кто работает в зале, ищите, в общем. А здесь я подхожу, вот я вчера была, подошла в своей аптеке и говорю, вы можете это подсказать? Мне говорят, да, нет проблем. Она вышла из-за прилавка, пошла мне и показала. Представляете? Вот, то есть, вот земля и небо. Абсолютно. Ну вот, так что, вот такая вот она Америка, она разная. Я уже 100 раз говорила, что большие города это не Америка. Если человек говорит, я живу в Америке, в каком-то городе, допустим, там в Лос-Анджелесе или там в Нью-Йорке, так ты не живешь в Америке.
Это не Америка. Да, она находится в Америке, но дух другой, люди другие, сервис другой. Вообще все другое. Ты не можешь говорить, что ты живешь в Америке. Ну, то есть ты можешь говорить, но считай, что ты в Америке не живешь, ты ее не видел, какая она. Вот о чем я, что я хочу вам донести. Ну вот. И вот моя лабуба. Он так она мне нравится. Ну вот представляете, ну так вот, знаете что, не столько это, сколько вот сочетание вот этого цвета, да, вот с синим. Ну правда же красиво, ну красиво. Но поношу еще немножко, там видно будет. Пока еще мне никто пальцем не тыкал. И вообще, что мне еще нравится в Америке, ты можешь одевать хоть что. Ты можешь ходить хоть в что, хоть в пижаме, хоть не расчесанная, хоть, ну, то, что без косметики, так это нормально, да. Я помню, что раньше, когда я еще жила в России, что вы, без косметики куда-либо выйти? Так нет, конечно же. А здесь никто на тебя не смотрит. Наоборот, если ты оденешь каблуки в повседневной жизни, да, ой, Лесли, чуть не сшиб, вот раковый центр у нас, Кенсер. Я помню, здесь было озеро большое, вот уже построили. Вот если ты оденешь каблуки, наоборот, на тебя, конечно, будут немножко смотреть, скажут, странно. Ну так, с интересом, типа, откуда такие люди? Потому что здесь одеваются все как удобно человеку, понимаете, нет там спецификал, как говорится, да, вот эти вот бренды, как у нас принято, последние деньги отдай, но чтобы у тебя обязательно бренд был, ну нет, тут я уже говорила, по-моему, да вы и других блогеров слушали, что богатые люди одеваются просто, качественно, но просто, понимаете, вот это вот хочу донести. Вот видите, как они все. Джинсы, шорты, эти тапочки. Много говорить не могу. Начинаю сушить горло еще пока. У меня появились, ну, здесь надо. У меня появились эти муравьи рыжие в доме. Сейчас мы что-нибудь посмотрим от них, потому что я брызгала уксусом, у меня прям стоит этот баллончик, я постоянно налила туда и брызгаю бесконечно. Не, они там какой-то день-два пропадают и опять по новой. Вот сейчас мы зайдем, посмотрим. Под спрей, how long spray we working? Так, дяденька нам объяснил, что вот есть... Давай, Лукин. Что можно вот такие вот. Только... It's like house. They will be inside, right? Go inside. Ага. Мне это нравится. But you have these sitting on the counter. Okay. I need everywhere. It's a lot of options I need. Like spray, like house, like this. It's a lot for kill it because I don't want more. I prefer Look. spray Okay. in areas that you see. I prefer this where you can't see. Okay. Understand? Combine. Where's... So you recommended this countertop because Not on the they in countertop. I understand. Uh-huh. But I prefer spray on the countertop because you can't see it. It'll dry and it's invisible. Where spray? I understand what you're talking about. Where? Don't forget it's Knopa here. This is spray, no? This spray. Спандер. Столько всего. Попробуй разобраться. Cockroach. I think any liquid is kills. Вот, this I like it. Yeah, but you leave brown spots all over the... Yeah, I understand, but it's working. 100% working. Так. No, it's too much. It's too much. It's like spray, like this spray. Small, but it's bigger, you know. Combat. Взяли гель. Я вообще люблю гель. Она в шприце. У меня до этого была коричневая, все стенки в коричневом. Но вообще
шикарно. Кто не знает, она шикарно работает, гель. Ну и вот Лесли нашел, что она такая прозрачная. И домики такие взяли. Посмотрим, исчезнут они или нет. Так, я иду сейчас за ним. И нам надо вот эту балалайку, которая в бачке в туалетном, нам надо ее поменять. Надеюсь, он справится. До этого справлялся. Может быть, забыл. Но если забыл, посмотрит в интернете, как это все менять. Надо поменять, потому что там все пластиковое. Видимо, оно где-то пропускает. Вот вам Home Depot. Вот смотрите, так как у нас везде идут протесты. И что у нас сегодня? Четверг. И нелегалы, в основном, которые работают или без документов, люди, которые работают без документов, в основном в construction, да, в строительстве. Вот смотрите, видите, магазин пустой, полупустой, полупустой. Идут облавы. Народа нет. Обычно здесь очень много народа всегда, потому что сейчас лето, строительство идет. Боже мой. Здесь что, орлы, что ли, поселились, орут как птицы? Птицы, как орел. Помните, как я раньше, у меня были курочки, как я этих орлов ненавидела? А сейчас, it's okay, для меня нормально. Все равно я не люблю эту птицу. Все равно, как бы то ни было. Так вот, эти балалайки. Leslie, how about... Okay. Nothing. Because you found just expensive. But maybe expensive good. Я говорю, ты всегда находишь дорогие. Можно... usually, it's like... straight your eyes, it's... how explain you? It's expensive. The same working, but down, usually. It's marketing. It's marketing. It's marketing. So you must understand it. Start looking bottom. Ржет. Я говорю, смотри внизу. Can you look first bottom? Yes, Leslie, I know it. Я его учу, я говорю, все, что на уровне твоих глаз, все дорогое. А все, что такое же, такая же хрень, только внизу она будет дешевле. О, sorry for... No, look price. Thank you so much. Thank you. Давай. Так. Сейчас идем. Окей, pick up. Раньше, я помню, стоило 7, 5, 7 долларов. Представляете, как цена возросла? Обалдеть просто. Сколько теперь работников? Раньше, помню, что-то тебе нужно. И вот бегаешь и ищешь, чтобы спросить. А сейчас вон они, видите, все в оранжевом. В оранжевом. Пожалуйста. Людей нет, я же вам говорю, что нету. Так, ну что, все, определились? Да, так как мы сейчас с ним не имеем общего кошелька, но мы, в принципе, и раньше не имели, придется мне платить. И так непривычно. 10 лет я привыкла, что он платит. А сейчас... Ой, блин, как это тяжело отвыкнуть-то, правда же? Правда же? Непривычно. Непривычно для меня. Вот так. Вот видите, дяденька даже сам пристает. Говорит, вам помочь? Он говорит, нет, не надо. А раньше, я же говорю, днем с огнем не найдешь никого, помощников. А сейчас, пожалуйста. Вот тебе. Что значит Трамп наводит порядок? И мы все рады этому, честное слово. Правда. Все устаканится. Все придет в норму. Так, сейчас заплатим. И дальше поедем. Пусто, видите? Пусто. О, Лесли. Battery. Давай. Look. Maybe here. Battery. Where I saw?
Few seconds. Ага. Я говорю, надо батарейку, надо маленькую купить. У меня весы. Вот, да. У меня весы вышли из строя. Что-то там глючат. Не могу взвеситься, сколько я набрала за время пребывания в Майами. Там шоколадки, конфетки, день рождения, ни в чем себе не отказывай. Тортики. Вот. А что-то глючит. Надо новую батарейку. Ну, сейчас купим и уже поедем. Вот думаю, а не прогуляться ли с вами еще и по Волмарту. Это рядом с Home Depot, то есть Home Depot вот. Walmart здесь. И знаете, что мне нужно? Мы идем смотреть, пока время есть. Мы идем посмотреть у меня как телефон. Я знаю, что по-английски cover. Ну, к телефону это. Ой, господи, напомните, как называется. Ну, сломалось колечко у меня. Называется cover, да? Который... Кейс пусть будет для телефона. Вот. И мне неудобно иногда что-то смотришь в телефоне, какое-нибудь видео или еще что-нибудь, сидишь, кушаешь, на стол поставить. И вот у меня колечко было, это колечко сломалось. Теперь мне надо кейс. Смотрите, здесь тоже пусто. You see, it's not a lot of people like was before. You see? Or you're not? Why would there be people at work? You know why, Leslie? Because protest. Окей. Ладно. Так, все, мы идем. И заодно мы с вами. И вам покажу. Так, бабуля что-то в маске от кого-то прячется. О, Лесли, они ты... Экс. Но мой экс. Представляете, я ему говорю, мне нужны яйца. Дома нету ни одного яйца. Дожилась. Как все-таки привыкаешь к хорошему. Правда же? Свои курочки, все свеженькое, тепленькое. Только снесли яйцо. И вы сразу... А это вот непонятно, кто снес, когда снесли. И чем они их кормили эти. Вот и прелесть-то вся. Так, куда мы? Вот и вся прелесть. Когда ты имеешь своих курочек, ты знаешь, что они кушают, чем ты их кормишь. А уж мои-то жили, как принцессы. Перебирали харчами, их и суши кормили. Я им покупала фарш. Вот, как бы протеин, да, им же тоже нужен протеин. В общем, они у меня как эти в масле катались. Сыр в масле, да? Выражение есть. Так что, а сейчас я не знаю, как они там живут, поживают. И живут ли вообще. Жалко, конечно, иногда вспоминаешь. Вот телевизоры продают, 75, 400. Ну, это такие. Вот и Samsung есть. Я просто вам показываю, что вот 1000 Samsung. How inch? 85. Больше, по-моему, не бывает. This is like maximum, right? 85. Maximum, right? Смотрите, какой большой. 1000 стоит. Samsung, в принципе. Есть и дешевле. Да, они все одинаково работают. Не знаю, для меня. Окей, where case? Давай, show me. А то сейчас будешь танцевать. Щелкать пальцами. Мы же пришли по делу. Я не люблю ходить вот так вот, просто пялись. Я вам уже говорила. Мне надо... Вот видите, у нас тоже все закрыто. Раньше такого не было. I think it's here, Liz. Oh, yes, it's here. 14. Pro Max 14. Вот мне нужно... Как он называет? Вот и скажите мне. Типа, ну, мне не надо такие блестящие. А how about... Окей, show me. Where am I? Сейчас, если выберу... Да, I told you, it's here. Окей. You see, all close. Or just pick one you like. I know, but I wanna touch, look. Maybe I like it, maybe not. You know, I need a choice. Все закрыто. Бляха-муха, дожились.
Ладно, буду смотреть. Значит, ничего мы не нашли. Я тут раскашлялась, начала говорить. Когда разговариваешь, я извиняюсь. Папа позвала дяденьку, он открыл нам эту витрину, показал. Я ему говорю, мне нужно с кольцом, потому что, ну, в общем, с кольцом, там всякие есть. А с кольцом именно к моему 14-му айфону Pro Max, который нету. Есть просто 14, там, оказывается, есть разница еще в этом. Так что зря мы сюда проехали, ничего страшного. Мы поедем сейчас домой. Кнопа там одна. У нас жара такая наступила. Так быстро в бассейне вода испаряется. Я вчера немножко подлила. Сегодня надо тоже подлить, потому что много времени вчера не было. Полила все. Сколько у меня? Недели не было. Трава сухая, все сухое. Ужас. Мой чайный куст, который я купила, помните? Для чая. Чай выращиваю. Тоже, смотрю, листочки уже подвяли. Дождя же не было. Галочка вчера приехала, забрала заказы, которые я ей привезла из русского магазина. И тоже говорит, утром брызнул немножко и все. Я говорю, не было? Спросила ее, не было. Она говорит, утром чуть-чуть, непонятно что, и все. Так что поливать надо. А поливать, это ж, понимаете, вода-то платная. Ну, что делать? Оу! Я иду, болтаю с вами. А Лесли контролирует. Я ж не помню, где мы запарковались. Он вспомнит. Вот тебе и Walmart. Где народ? А? Нет народа. Вот так вот. Чему мы и рады, если честно. Я вам уже сказала. Порядок в доме, в котором мы живем, наводить нужно. Естественно, многие недовольны. Вот, как... бизнес будет. Я говорю, ваше какое дело бизнес? Когда что-то новое, когда чистят страну, всегда будет где-то перекосы. Нужно подождать. Такие все нетерпеливые. Так, правильно мы идем? Правильно. Правильной дорогой идете, товарищи. Да, вот машина. Ладно, поехали домой. Так что такие делы. Раньше Лесли мне открывал дверь, закрывал. А сейчас морда тяпкой. Я раньше стояла, тоже морду тяпкой. Он видит, что я стою, жду. Why not open door for myself, а? Молчит. Молчит. Почему, говорит, ты не открываешь дверь? Молчит. Вот. А сейчас я ему не делаю замечания. Каждый живет своей жизнью. Так что такие дела. Что, ребята, все. Побывали вы с нами. Сегодня утром. Еще раз напомню, сегодня четверг. We go home. Ой, сейчас будет фигурным катанием. Надо ему говорить, куда ехать. Make a left. Фигурным катанием. Фристайл называется. Фигурное катание фристайл. Он сначала, вот в отличие, так, make a left. Сейчас я ему покажу. Make a left здесь. Надо ему показать. Make a right here. Иначе не приедем из пункта А в пункт Б. Make a right here. Go home. Я-то тут постоянно шарюсь. Я-то уже все знаю. Давай, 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 пока зеленый. Давай, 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 давай. Давай, стране угля. Хоть мелкого да много. Видите, какое у нас небо. Вон, смотрите, что творится. Вот так. Непонятно, то ли будет дождь, то ли не будет дождь. Ничего не понятно.
Today 12 or 13? What's the day is today? 12 июня сегодня. Вот, 12. Тут тоже что-то строят. Мы вчера проезжали, когда из Майами возвращались, здесь остановились. Я говорю, что здесь строят? Ну, похоже на ресторан. Может, и не ресторан. Ну, так быстро все строится. Махом, видите? Раз-раз, и уже все. Дом готов. Дом готов. Что нам стоит дом построить? Нарисуем, будем жить. Так и здесь. Все быстро. Так, тут полиция стояла, когда мы обратно ехали, поэтому надо пристегнуться. То я болтаю с вами, не пристегнутая. А мы соблюдаем правила. Я помню, в России жила. Ай! Пристегивалась и не пристегивалась. Так, знаете, шалтай-болтай. Я же говорила, у меня еще одно из первых появилась эта машина. Мне пригнали из Германии. Это была Opel Ascona. Не помню какого года выпуска, но я на ней, наверное, года 2 поездила. Это был 1997 год, где-то вот так вот примерно. Или 5-й, где-то вот видите, уже забыла. То есть плюс-минус пару лет, да, это как бы считается нормально. А так, по идее, когда ты проживаешь... Вон, видите, полиция спряталась под тенечком, сидят, загорают. Вот, а когда ты это все проживаешь, да, думаешь, господи, год прошел. А так плюс-минус. Черная пятница, помню, когда случилось. Какой у нас год был? 96-й, да? Кто помнит? Вот тогда я и продала машину, когда была черная пятница. То ли, напомните, то ли 96-й, то ли 97-й. Но где-то так. Так что была у меня машина. Вот. Первая, наверное, из девочек, кто был за рулем. Ну, обычно, знаете же, мужчины раньше, в те времена. Это сейчас никого не удивишь, когда барышня за рулем. А раньше это было ой-ой-ой. Это было супер-пупер. Я помню, выделывалась. Подъеду к дому, открою капот. Или где-нибудь возле магазина, знаете. Открою капот. Наклонюсь и щупом... чего я проверяла? Единственное, что я умела, это проверять масло. Масло. И щуп туда, типа я там что-то соображаю. Ну, короче, выделывалась, скажем так. Помню, было дело. Ладно, ребята, мы сейчас уже домой. У нас сегодня прекрасный прайс. Look, Leslie, 260. You see? That's for Price. basic, not for... No, I'm for all time in orientation about this first. You understand? It doesn't matter. Так что бензин у нас падает, и что нас очень-очень радует, слава богу. Еще раз, довольна нашим президентом, недаром мы его избирали, недаром я за него. Первое у меня голосование было как гражданки Америки. Это вот я за первый раз голосовала на президентских выборах. Опять что-то, видите, строят, вон. Что-то строят, перекопали все. Вот здесь will be, you know, plaza. Maybe. I know. Что-то строят. Ну что, все. Как всегда, жду от вас комментариев, лайков и подписки. Я про вас не забываю, вы про меня не забывайте тоже. Люблю, целую. Всем пока-пока-пока.